Привет, друзья! Это Ната, и на своем блоге я веду дневник с наблюдениями за растениями. Пытаюсь вырастить большие цветы у себя дома, эти тропические гиганты, что превратят подоконник в джунгли, полные шепота листьев и аромата земли. Январь принес снег, густой, пушистый, что засыпал сугробы по пояс, укутал деревья белыми шапками, где ветви гнутся под тяжестью, как в сказке о зимнем сне. Дома стоят в сугробах, их крыши, как холмы из мармелада, а дорожки исчезли под этим белым ковром, что хрустит под ногами, приглашая в игру. Хорошо провести время на улице. Погулять по свежему воздуху, где щеки краснеют от мороза, вдохнуть хвою от ближайшей ели, что торчит из снега, как зеленый флаг. Или покататься на коньках по катку в парке, где лед блестит, как зеркало и смех. А каждый круг, как полет в невесомости. А можно сходить на представление, в театре или на площади, где феи с фонариками кружат в вихре снежинок, а музыка льется, как горячий шоколад, обволакивая душу теплом в самую стужу. На моем окне гиацинт с весенним настроением, пахнет ароматный, большой и тяжелый белый, с соцветием, что расцвело колокольчиками, полными нектара. Он начал увядать тихо, незаметно, как снег тает под лучами, что пробиваются сквозь иней. Побыл 2 недели, и сохнут бутоны, эти нежные чашечки, что раньше звенели свежестью, теперь морщатся, теряя упругость, и не сильно пахнут. Аромат угасает, как эхо далекого звона. Через неделю все больше и больше появляются коричневые сухие вместо белых на этой грозди соцветия. Сначала края темнеют, потом вся чашечка застывает в коричневом цвете. Через время он увял совсем, весь, от основания до макушки, бутоны висели тяжелым грузом. Цветочки покоричневели, стали сухими. Пришло время взять ножницы и обрезать этот кривой, покосившийся на бок ствол. Он наклонился, как пьяный матрос, от веса соцветия, что тянуло вниз, ломая равновесие. Я не знала, но лучше было его пересадить сразу после покупки. Магазинный горшочек маленький, тесный, как клетка для птицы, где корни скрутились в узел, а бутон перевешивал, раскачивая всю конструкцию, как маятник в бурю. Я срезала ствол и оставила луковицу и зеленые листы в покое, надеясь, что она затаится в земле, наберется сил для следующего пробуждения. Как думаете, цветок может зацвести еще раз весной? Пришло время для желтого листа у крошки Монстеры, этого маленького тропического чуда. Мне очень жаль, но пришлось его отрезать. Этот лист был одним из первых, с которым Монстера явилась ко мне. Скромный, сердцевидный, и обещал будущую пышность. А теперь забирает силы у других, у тех 3 оставшихся, что еще держатся, упругие. Странно, почему он пожелтел именно во время моего отсутствия, той недели, когда я уезжала, оставляя зеленых друзей на попечение лампы и тишины. Цветок не поливали дней 10. Земля в стаканчике высохла. Перелить его не могли, я всегда осторожно, проверяю пальцем на глубине 3 сантиметров, и если влага еще теплится, жду, пока уйдет. Перекормить тоже. Последнее время я поливаю его чистой водой. Хрясь ножницами. Из 4 листиков осталось 3. Жаль, потому что растение маленькое, всего 4 листа было. И -1 листик – это неожиданная потеря. Каждый листик важен, каждый несет частичку той тропической мощи, что я мечтаю разбудить. Смотрю ближе, и замечаю у основания стебля, неужто воздушный корень лезет. Первый корень, крошечный, меньше сантиметра, выпирающий из узелка, как робкий росток в трещине скалы. Он похож, беловатый, чешуйчатый, с зачатками, что тянутся в воздух, ища опору, как в тропиках. Это ведь он, маленький, хрупкий, с кончиком, что слегка загнулся, словно пробует воздух на вкус. Может, поэтому пожелтел лист, силы ушли на этот прорыв, на формирование новой опоры, что позволит Монстере цепляться и расти вверх к потолку, как в тех видео с гигантскими экземплярами, что обвивают колонны. Это знак, что жизнь в ней бурлит, несмотря на потери.
Ставлю зажигалку для сравнения с размером растения, мою верную зеленую мерку. Монстера переросла ее, конечно, за 6 месяцев. Стебель теперь выше, но я ждала рост больше. Выше, ведь она живет под лампой 12 часов. В ритме. Оранжерея. 6 месяцев, от крошечного саженца с 3 листиками до этого размера. И все равно кажется мало. Я представляла Лиану, что тянется к люстре с листьями размером с тарелку, а не эту скромницу. Я вздыхаю, убираю зажигалку, и комната наполняется ароматом земли, сырой, живой, от недавнего полива. Через пару дней смотрю на листья снова, утро, кофе в руках, пар от кружки. Желтеет лист маленький, второй, тот, с которым она приехала ко мне из питомника, скромный, с легким изгибом, как воспоминание о рождении. И третий, который был завернут в трубочку и раскрылся позже, медленный, застенчивый, с градиентом от салатового к плотному зеленому, тоже начинает желтеть. У него кончик желтеет, как от ожога, где край морщится, теряет цвет, словно солнце слишком жгучее, хотя лампа мягкая, рассеянная. Почему они желтеют? Обращаю внимание на прозрачный стаканчик, в котором живет монстера. Я ее пересадила в него пару месяцев назад, чтобы видеть корни, как в аквариуме для растений, где пластик пропускает свет, раскрывая тайны под землей. Хорошо, что он прозрачный, и видно все. Белые камушки перлита, что я насыпала для дренажа, стали зелеными, странный зеленоватый цвет, налет, что покрыл их, как мох в заброшенном саду, или плесень. Что это возможно? Грибок, что плодится во влаге, питаясь остатками корней, и отравляет сок. Или просто водоросли от света, что проникает сквозь стенки, разжигая жизнь в неподходящем месте. Решаю в срочном порядке пересадить крошку монстеру в новую землю. Грунт свежий, стерильный, без теней прошлого. Достаю цветок, аккуратно мну перед этим стаканчик-горшок, пальцами по стенкам. И достаю цветок целиком, стебель с 3 листьями, корни в комке земли, что осыпаются, обнажая белизну. Опускаю корнями вниз в теплую воду из чайника, где она постоит мягкая, без хлора, и промываю. Корень светлый, беловатый, тонкий, с зачатками, что тянутся, и гнили не видно. Ни черных пятен, ни мягкости, что выдает разложение, только здоровая упругость, что возвращает надежду. Ставлю минут на 10 в разведенную воду фурацеилином, желтый раствор, чтобы дезинфицировать, как щит от инфекций, поскольку марганцовки в запасе нет. Пока жду, на всякий случай помою стакан с мылом, хозяйственным, оставляя пластик чистым, блестящим, готовым к новому циклу. Кладу на дно дренаж, керамзитовые шарики, круглые, пористые, что впитают лишнюю влагу, потом уголь. Грунт сверху, универсальный. Делаю посередине ямку в земле, углубляя как гнездышко, ставлю растение в нее аккуратно, чтобы корни расправились, не сгибаясь, как в объятиях, и присыпаю землей со всех сторон, слоями приминая легонько, чтобы не было пустот, где воздух застрянет, а влага не пройдет. Отправляю ее под лампу новую, ту с прищепкой, что ждет на краю подоконника, к остальным растениям. А лаказии с ее бархатными блинами, пальме, что распушилась веером. Монстера теперь в центре этого хоровода, с 3 листьями, что ловит лучи, и тем крошечным воздушным корнем у основания, что тянется, обещая. Я вырасту, я укрою все, как лиана в джунглях. Под лампой, что льет свет, тут же роза, которую я обрезала и пересадила, поставила вместе со всеми растениями. Она чувствует себя прекрасно. Через неделю на ней появились новые почки, крошечные, набухшие, как жемчужины в зеленой оправе, и кустики листочков, что выстрелили вверх, свежие. Они отличаются по цвету. Бледно-зеленые, салатовые, новые, весенние, с легким налетом нежности, полные той юной хрупкости, что манит прикосновением. От тех, что были изначально,
У тех глубокий зеленый окрас, насыщенный, как лес после дождя, с глянцем, что блестит под лампой. Эти новые контрастируют, добавляя букету слоев, как в палитре художника, где старые и юные сплетаются в симфонию. В горшке 3 кустика, 3 розы, как она и была изначально при покупке в магазине. Я не делила кустики, а все 3 посадила в один горшок. Одну я обрезала коротко, оставила сантиметров 5 от основания, чтобы посмотреть, что с этим будет, и ее стебель оброс почками. Мелкими бугорками по всей длине стебля. На верхушке – желто-зеленый новый лист, крошечный, с краями, что слегка волнистые, ловящие свет лампы, как паруса в легком бризе, обещая рост вверх. Вторую розу обрезала половину коротко, нижнюю часть укоротила, чтобы сбалансировать, а вторую оставила высокой, срезав только вершину, где бутоны висели увядшими. Она тоже обрастает. По стеблю, как по лестнице, полезли новые почки, зеленые бусины, светятся изнутри, а листья на верхушке расправляются, добавляя высоты, делая кустик пушистым. Третий кустик срезала только макушки с бутонами, те, что высохли как икебана, а куст остался большим, раскидистым, с ветвями, что расходятся веером. Его ствол усыпан почками, густо, как гроздь винограда, и наверху кустики листьев, свежие, с зазубринами, зубцы короны, и она стала выше, вытянулась на пару сантиметров, превращая горшок в миниатюрный сад, где зима отступает перед зеленым упорством. Я очень-очень рада, что розочка довольна, земля в горшке всегда чуть влажная, не мокрая, как болото, и аромат от листьев, легкий, травянистый, что разливается по комнате, прогоняя холод за окном. Я подкормила ее 1 раз янтарной кислотой после пересадки, щепотку порошка растворила в воде, прозрачной, как эликсир, и все. Больше ничего, только наблюдение, полив по пальцу, 3 сантиметра вглубь, и опрыскивание от сухого воздуха батареи. Может, новая лампа помогает расти. Ее белый спектр, 60 Вт с режимами, что я переключаю пультом, дистанционно, из любой точки, ведь у нас зима, и мало света. Солнце прячется за тучами, дни короче ночи, а снег за окном отражает тускло, не давая тепла. Лампа льет поток ровный, как тропический день. Будет почки, толкают листья вверх, окрашивают их в салатовый, как предвестие весны, где алый вернется в бутонах. Хорошо, что лампы гнутся, держатели гибкие, изгибаются по моему желанию, позволяя направлять свет в разные стороны. Я наклоняю ее ножку вниз. Внизу под подоконником у батареи, где тепло пульсирует, как сердце зимы, пластиковые коробочки, накрытые полиэтиленом, расположились малыши-помидорчики, будущее, я надеюсь, эти крошечные всходы, что выстрелили из семян дней за 5, как первые лучи в январе. У них появились листики, маленькие, с легким пушком на краях. Пусть еще побудут здесь, им тут тепло и светло. Лампа сверху льет лучи сквозь пленку, земля рыхлая, и влага держится. А один уже больше, окреп, этот смелый, с 2 настоящими листиками, что расправились шире, зеленые, с намеком на будущее грозди, и переехал на подоконник под лампу, но без батарейного тепла. Он сидит в отдельном горшочке ячейки, крошечном, и тянется к свету. Рядом, под новой лампой, загадочное растение в стаканчике, огурчик, ему около месяца, смотрите, какой красавец. Стебель изогнулся дугой, листья, лопаточкой, с зазубринами, мягкие и пушистые, и уже свисает на край стаканчика, цепляясь усиками за воздух, становясь лианой. Корни внизу видны сквозь прозрачный пластик, белые, разветвленные, как паутина под землей. Я никогда не видела, как растут огурцы и помидоры в реальности, только на видео, где таймлапсы ускоряют чудо, и на картинках, где плоды висят идеальными шарами, без муравьев и пожелтевших краев. Мне любопытно понаблюдать за этим.
Затем, как листики разворачиваются, как усики ищут опору, как бутоны набухают в тепле лампы, где свет гнется, подстраиваясь под каждый росток. Я купила семена комнатных огурчиков и помидоров, низкорослые сорта с компактными кустами, что обещают урожай на подоконнике, без теплиц и открытого грунта, в этой январской тишине. А потом у нас появился мороз, -20, такой, что воздух звенит, как хрусталь под молотком, и дыхание вырывается белыми облаками, густыми, как дым от костра. Холодно, но и красиво. Двор обледенел, застыл в неподвижности, где каждая лужица превратилась в зеркало, отражающее небо, а тропинки хрустят под ногами, как сахарная корка. Деревья в белом ине, сковал их мороз серебряной коркой, ветви гнутся, искрясь на солнце, алмазом, а стволы стоят в шубах неподвижные, величественные, словно стражи в белом плаще. Зато небо — чистый голубой кристалл, прозрачный, без единой тучи. Даже птицы сдались, эти пернатые болтушки, что обычно слетаются на ежедневную сходку на своей березе, пропускают встречу. Ни чириканье, ни хлопанье крыльев, только тишина, где ветви качаются пустыми, а снег на сучьях лежит нетронутым, как забытое приглашение. Хорошо, что есть зеленый подоконник. Как дела у моих зеленых друзей? Фиалочка все без цветочков, стоит в горшке, зеленая пушистая, но без тех фиолетовых шапочек, что раньше сияли, как звездочки. То, что осталось от компании декабристов, радует восхождением цветка, бутончика розового, нежного, как щечка в зиме, что набух на единственной крепкой ветке. Эта ветка, выжившая, сочная, с сегментами, что блестят зеленью, держит надежду, и бутончик на ней раскрывается медленно. А второй маленький бутончик отвалился, крошечный, лежит в горшке. Очень жаль. Пальма, смотрю на нижние две ветки листы веера, что когда-то были полными, раскидистыми, как верхняя, они короткие, обрезанные в питомнике, где садовники срезали концы, и теперь укороченные. Листы больше не вырастут, и они мне не нравятся, и я беру ножницы, обрезаю их, отступая от ствола пару сантиметров у основания, хрясь. Еще одну ветку с неровными листьями, ту, которую поел кот, с разными краями. Все обрезала, и осталось 3 листа веера у пальмы. Верхние полные, грациозные. Буду надеяться, что вырастут еще новые длинные, что раскинутся веером, укроют подоконник тенью, как в оазисе, где мороз не достанет. Развела подкормку Гроу Кэна, давно не подкармливала. Растворила в воде по инструкции, полколпака на литр, зеленый эликсир, пахнущий химией роста, с калием и фосфором для бутонов. Ее получит фиалка, которая без цветов, и может проснуться почки в ее розетке, сиреневые, нежные. Пальма, после обрезки, чтобы ствол пустил новые веера, зеленые пушистые. А лаказия, с ее бархатными блинами, что стоят в уголке, широкие, с серебристыми прожилками. Роза, с ее 3 кустиками, салатовыми почками, что набухли под лампой, получит глоток, чтобы листья вернулись пушистыми, и может вернуться алые бутоны. И на другом окне, где естественный зимний свет декабрист, он готов к цветочкам, бутончик розовый тянется, ему нужен немного фосфора, кальция, чтобы сегменты налились силой, и гроздь расцвела в январе и феврале. Я хожу от горшка к горшку, и поливаю осторожно, проверяя, чтобы не перелить. Земля принимает жадно, темнее, как после дождя. Мой котик, усатый друг, живет у батареи, хорошо ему тепло зимой. Батарея греет, спит на мягком стуле, лежаке, а хвост подрагивает во сне, как метроном. Повадился он и был застукан в розе не раз. Этот проказник с зелеными глазами, что светится в полумраке, объедает листья, и колючки ее не преграда. Шибы колят нос, но он чавкает, упрямый, с хрустом, как будто зелень, его любимый салат. Смотрю, объел листики у розы.
На каждом кустике укусы, рваные края, где зубы оставили дырочки, как следы от града. И не отгонишь его, мяукнет обиженно, но вернется, крадясь по подоконнику, мягкими лапками. Деваться некуда, беру ножницы снова, лишать розу листиков придется. Срезаю поврежденные один за другим, хрясь, чистые разрезы у основания. Много листьев обрезала, со всех кустиков, с нижних и верхних веток, где кот добрался. Из боковых, где края неровные, не такая пушистая теперь роза, или вроде ничего. Но судя по новым почкам салатовым, набухшим, что сидят по стволам, как бусины, есть надежда. Они тронутся, разовьют листья свежие, вернут пышность, несмотря на кошачье нашествие. Нам с котом интересно наблюдать, как растут зеленые растения и приключения с ними, особенно в холодной зиме, когда она за окном ревет морозом. -20 кусает за пальцы, а на окне лето. Лампа льет тропический свет, подкормка питает корни, листья шелестят, как в джунглях, и тепло от батареи смешивается с ароматом листвы, становясь уютным, обволакивающим, как плед в бурю. Кот лежит, тарахтит свои кошачьи песни, и мы вместе смотрим, как бутон декабриста розовеет, как изменилась пальма после обрезки, как фиалка ждет цвета под эликсиром. Зима за окном, в инее и сугробах, где птицы молчат, а небо кристаллическое, отступает перед этим зеленым миром, где мороз не достает, а рост бьет ключом, слой за слоем, лист за листом.